хотя это не ямочный ремонт по большому счету Видите, уча, участок целый потому что по другому здесь уже невозможно было что-то делать вот это ямочный ремонт вот это вот кусочки мы, мы же должны ремонт. понимать еще один момент что сумма денег та которая предусмотрена в бюджете на этот год на ремонты дорога она же не увеличилась это не значит что мы добавили на улицу луганскую значит увеличилась сумма денег в бюджете Значит, где-то с другого места мы немножко ужались. Да, мы, мы вынуждены были это делать. Э -э, проблема Луганской, равно как и проблема других вот таких подобных улиц, это такая улица, как Полтавская, улица Дзержинская, улица Харьковская, нагруженная таким транспортом, которого при строительстве этих дорог, э -э, ну, в общем-то и не думали, что будет, буд будут когда-то такие машины ездить. На сегодняшний день ездят 40 тонники, 60 тонники. Эти дороги еще строились тогда, когда самая большая машина, это был там КРАЗ или КАМАЗ, и то там 8 тонн, 6 тонн, 7 тонн. Вот такие вот были нагрузки. Сейчас эта проблема стоит. Думаем разные варианты, Вот до запрещения Движение по этим улицам транзитного транспорта, больше грузного, ограничивать э, нагрузку по улице Луганской, в частности, со стороны хотя бы города. Мы понаписывали письма и на Обл Автодор, чтобы ограничить проезд транзитного, именно транзитного транспорта через город Павлоград вот, по улице Луганской и э, улице Харьковской. Почему транзитный? Потому что идут зерновозы, идут вот эти круглые машины, которые перевозят там щебень. Там загрузка до 60 тонн. Они, конечно, эти дороги просто давят. Мы не рассчитаны на такие нагрузки. Мы не хотим загнать этот транспорт куда-то через какие-то другие населенные пункты. Этот транспорт, который идет, транзитный транспорт, он идет то ли в сторону там, Херсонской области, везут, зерно где-то там на эти самые элеваторы или как они там называются. Или же с той стороны Щебень везут, где-то в сторону там, Харьковской области. Пожалуйста, есть трасса. Есть Харьков, Симферополь, трасса, выезжайте на эту трассу, объезжайте.